Алло, брат! Ты где? Тут что-то гудит странно. Походу, это будет громко! Пятерка в кармане, пятак на районе. Старый подъезд, лифт пищит на бетоне. Сосед с авоськой, пес в свитере в клетку. И вдруг все зависло, как в влагающей сетке. Тетя Зина из окна, как радар, все палит. Кто куда зашел, кто кого там залил. Я иду за хлебом, вроде тихий расклад, но в воздухе висит очень странный заряд. Взрыв в районе 5 хаток, бабах, бабах. Полетели тапки, кот и скатерть, ой-ой, вот так. Мем летит в чатах, чатах, чатах. Скрин бавай, пока не стерся кадр. Взрыв в районе 5 хаток, ба-ба-ба-ба. Сторис дрожат, как желе в салатах. Ой, держи, не урони. Кто не успел, тот в реакторах. Став без нам и плачет в аватарках. Дворник в шоке, метлой крестится 3 раза. Пепельный, березовый, нервный, как матрица. Красная колонка у подъезда орет странный ремикс. Там кот орет, ребенок орет, и кто-то жмет на микс. 9 Б снимает все на кнопочный смартфон. Пальцем по экрану, будто запускает дрон. Бабка ставит стул к окну, объявляет свой пост. Сейчас узнаем, кто тут главный пиротехник и пес. Взрыв в районе 5 хаток, баба, баба. Полетели тапки, кот и скатерть, ой-ой, вога. Мем летит в чатах, чатах, чатах. Скрина давай, пока не стерся кадр. Взрыв в районе 5 хаток, ба-ба-ба-ба. Сторис дрожат, как желе в салатах. Ой, держи, не урони. Кто не успел, тот в прятках. Стенд отстает и плачет в аватарках. Резкий фар, зум увеличений. Это не салют, это не объект. Это просто Жора тестит свой проект. 3 петарды, литр фантазий, старый чайник. И теперь весь мир в одном смешном описании. Взрыв в районе 5 хаток, бабах, бабах. Полетели тапки, кот и скатерть, ой-ой, вот так. Мем летит в чатах, чатах, чатах. Скрин давай, пока не стерся кадр. Взрыв в районе 5 хаток, ба-ба-ба-ба. Соседи в шоке, но лайки в откатах. Ха-ха, давай все, каждый год по новым штучпарках. Главный фейерверк у нас во фрагах.